Все, что в жизни происходит с нами, мы как-то странно делим пополам. И если радость, празднуем с друзьями. А с бедой приходим к матерям. Слишком заняты работой и делами. День за днем в потоке суеты мы не часто думаем о маме. Слишком редко дарим ей цветы. И свои болезни носим к маме. И обиды к ней идем делить. И морщинки ей рисуем сами, позабыв прощения попросить. Мы так редко маму обнимаем. Разучились маму целовать. Позвонить порой забываем. Некогда письмишко написать. Ну а мама... Все равно нас любит. Что бы ни случилось, не предаст, все простит. Обиды все забудет. Руку, душу, сердце все отдаст. И когда от мамы уезжаешь, отогревшись у ее любви, прошепни: прости за все, родная. И прошу, подольше поживи.